В эфире канал новинок рыболовной индустрии «Капитан Юэй». У штурвала ведущая нашей программы Маргарита. А штурманом в море товаров для рыбалки будет вице-чемпион Анатолий Дубына. В рубке наводчиков наши действия координируют операторы Алена и Дмитрий. В прошлом году исполнилось 40 лет с начала выпуска катушек Абу Гарсия Кардинал. Возможно, именно к этой дате был приурочен выход двух новых серий. Первая из них просто Кардинал, а вторая с добавочной буковкой S в названии. О красотах и достоинствах этих моделей, а также их явных и скрытых недостатках и пойдет наш рассказ. Для начала давайте убедимся в наличии характерных фамильных черт. Катушки шведской компании легко узнаваемы по специфической форме тыльной части корпуса и крупными винтами присоединения соединении дужки ротора. Если сравнивать дизайн, то Эско в чистую проигрывает соперница. Серый, блеклый корпус, не возбуждает интереса. Некоторые оживления в дизайн вносят прорези на рукоятке и по окружности ротора. Но как только задумаешься о количестве пыли и грязи, которые попадут и обязательно забьются в эти прорезы, оптимизм как-то исчезает. Короткая накладка в тыльной части корпуса не закрывает с собой дефекты литья. Соединительный шов между деталями выглядит грубо. Из плюсов отметим только удачный по форме и покрытию кноп. Он даже кажется крупноватым на фоне небольшого агрегата, но не у всех рыболовов маленькие руки. Просто кардинал в черном корпусе с алыми вставками смотрится выигрышнее. А регулятор фрикциона напоминает кардинальскую шапочку. Фигурные боковые накладки на корпус также органично вписываются в концепцию. Перейдем к внутреннему содержимому. Здесь вперед вырывается модель кардинал S, причем со счетом 4.3. У нее пара шаров расположилась на оси ведущей шестерни еще один на ведомом валу рядом с муфтой блокировки обратного хода у соперника аналогичная конструкция но на оси главной шестерни только один шарикоподшипник модификация с намного тише выполняет свою работу вращение ротора сопровождается в основном аэродинамическими шумами люфты небольшие но присутствует во всех сочленениях деталей. Даже на балдашник рукоятки привносит свою дисгармонию, перемещаясь продольно по оси. Неплохой накат обычного кардинала сопровождается заметными шумами с подвыванием. Также чуть больше люфтит рукоятка. В месте складывания детали мы обнаружили знакомые по продукции латышская саума выступы к сожалению они не смогли своим присутствием уплотнить сочленение кстати у двух старших моделей серии кноп аналогичный катушкам саума supreme Фидер Фидер system простого кардинал Узел роли колесоукладчика сделан с наплывом Даже при образовании петель на внешней части дужки ротора шнур всегда ложится куда надо Работа фрикционов очень похожа Ход регулятора составляет 2,5 оборота Это дает возможность более-менее точно настроить усилия сопротивления механизма Предельные возможности тормоза достаточны для борьбы с рыбой приличного веса Клипса шпули выгоднее смотрится у Кардинал S. Края детали лучше обработаны и сама нам расположена на прокладке из мягкого материала. Схема привода штока шпули традиционна для большинства современных катушек. Вращательное движение паразитной шестерни превращается в продольное перемещение с помощью кулисы, сцепленной с эксцентриком. Качество работы этих систем мы проверим на стенде. Результат не вызывает особого восторга. Он характерен для недорогих катушек. Но, может, катушка Кардинал С будет лучше справляться с задачей намотки шнура. В этот раз итог чуть получше, но далек от идеала. От известной во всем мире марки производителей катушек мы ожидали лучшей укладки лески даже в бюджетном сегменте. Шесть размеров кардинал S приблизительно соответствует 500 тысяч, 2000, 3000, 4000 и 6000 шпашимана. Две самые маленькие модели оборудованы главные пары с передаточным отношением 5,2 к 1. Три средних 5,1 к одному. Крупная катушка 6000, самая тяговитая. У нее передаточное отношение составляет 4,8 к одному. Имеющиеся в нашем распоряжении катушки S10, S20 и S30 мы взвесили и получили такие результаты. S10 весит 194 грамма. S20 249 грамм. С30 263 грамма. Катушки «Кардинал» представлены более узким модельным рядом. 500, 1000, 2000 и 3000. Передатка у всех версий одинаковая. 5,2 к 1. О наличии более крупных модификаций производитель не сообщает. Четыре агрегата на взвешивании показали такие цифры. 50 FD весит 158 грамм. 51 FD 162 грамма. 52 FD 247 грамм. 53 МТ, 256 грамм. На лицо стандартный вариант расширения предложения. Четыре варианта размера шпули на двух вариантах размера механизма. Комплектация катушек не блещет. Кроме самого изделия в коробке вы обнаружите только схему расположения деталей. Эска также может похвастаться отдельной книжечкой с гарантийными обязательствами. Цена соперника вполне сопоставима и составляет порядка 40 долларов. В розничной сети. Подведем итоги. По своему назначению рассмотренные модели практически обречены на спиннинговую ловлю. В принципе не исключено использование данных катушек и в поплавочной и фидерной ловле с оснастками, соответствующими их возможностям. Но к такому решению следует прибегнуть, если под рукой нет другого агрегата. Хочется надеяться, что разработанные шведскими инженерами катушки выпускаются под контролем шведских же контролеров качества. И это обеспечит их надежную и бесперебойную длительную работу. Подписывайтесь на наш канал, и вы всегда будете в курсе новинок рыболовной индустрии. А если видео вам понравилось, сделайте так, чтобы мы об этом узнали. Также мы будем благодарны за комментарии к нашим роликам. Обратная связь со зрителем помогает сделать их еще интереснее.